Можно ли пить алкоголь при похудении? Нет, алкоголь очень мешает похудению. Вы можете сказать, да ну что ты гонишь, я вон знаю людей, которые пьют и худеют. Да, есть такие люди, но это скорее всего эктоморфы и мезоморфы по типу сложения. Но если человек эндоморф, как вот, допустим, у меня тип сложения, то ему ни в коем случае нельзя алкоголь при похудении. Алкоголь тормозит все процессы в похудении, жиросжигании. Поэтому нет, алкоголь и похудение несовместимы.